Запишем, как работает двигатель. На холодную очень тихо работает, никаких стуков. Я даже обрадовался, все, отремонтировал двигатель. Вот выхлоп, давайте послушаем. Интересно, как это будет на горячем она тарабанить. Так, погазуем немножко. Давление высокое. Так, постепенно начинает тарабанить. Чек не горит. Даже здесь в кабине слышно. Начинаются какие-то вибрации. Так, будем искать, где что трещит. Вот, пожалуйста, стук начался.